Время новостей на канале Абаза. В студии Марина Будба. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Кассационная инстанция усмотрела серьезные нарушения норм материального права в отношении Илоны Богатели. Репортаж с заседания Президиума Верховного суда. В памяти Дмитрия Статейнова молодежный исторический квест «Кавказский фронт» прошел в Министерстве обороны Абхазии. При поддержке Минпросвещения России международная выставка «Культурный мост Россия-Абхазия» продлится до конца декабря. Начнем с официальной информации. Президент Абхазии Аслан Бжанин встретился с ректором Северо-Кавказского федерального университета Дмитрием Беспаловым. Мы уделяем большое внимание взаимодействию с СКФО в рамках абхазо-российского сотрудничества в сфере образования и науки. Уверены, эти темпы будут наращиваться, сказал Аслан Бжанин, приветствуя гостя. Беспалов проинформировал президента о результатах работы Северо-Кавказского федерального университета в Республике Абхазия. По его информации, с 2014 года университет ведет активную работу, направленную на помощь Абхазии в модернизации системы образования республики. За этот период совместно с Министерством просвещения республики разработан проект закона об образовании, который сейчас находится в парламенте. На встрече с президентом речь шла о созданных в Абхазии 4 международных научно-исследовательских лабораториях. Дмитрий Беспалов также сказал, что для 120 государственных служащих были проведены курсы повышения квалификации. 51 школьному психологу, учителям-предметникам выдано удостоверение о прохождении курсов повышения квалификации. В ходе встречи обсуждались и другие актуальные вопросы науки и образования. Премьер-министр Александр Анкваб встретился с ректором Северо-Кавказского федерального университета Дмитрием Беспаловым, который рассказал о совместной работе вуза и абхазской стороны, в рамках которой с 2014 года реализуются мероприятия образовательного, исследовательского и научного направлений. При поддержке Министерства науки и высшего образования Российской Федерации и Министерства просвещения Республики Абхазия программы по повышению квалификации прошли свыше 2500 специалистов из Абхазии. Кроме того, абхазские специалисты и представители вуза совместно работали над законопроектом об образовании и подзаконными актами, регулирующими сферу. Стороны также обсудили текущие проекты и мероприятия на 2024 год. Спикер Народного собрания парламента Лаш Ашуба от имени депутатов поздравил председателя службы государственной безопасности Тимура Ахиба и сотрудников СГБ с профессиональным праздником – Днем службы государственной безопасности. В поздравлении, в частности, говорится: «Мы высоко ценим ваш вклад в укрепление безопасности нашей страны, в обеспечение ее социально-экономического развития. Правовая основа деятельности органов государственной безопасности дает вам возможность использовать свои знания, оперативно-технические средства, традиции и опыт, накопленные ветеранами службы. Уверены, что совместная работа Народного собрания парламента и службы государственной безопасности по совершенствованию законодательства в сфере государственной безопасности будет способствовать реализации новых задач по защите интересов страны». В парламентском комитете по бюджету, кредитным организациям, налогам и финансам под председательством Беслана Халваш в ходе расширенного заседания рассмотрели законопроект о республиканском бюджете на 2024 год. Участники заседания подробно обсудили параметры республиканского бюджета. Основные параметры государственного бюджета на 2024 год. По доходам более 14 миллиардов 361 миллиона рублей, по расходам более 15 миллиардов 789 миллионов рублей. Дефицит бюджета более 1 миллиарда 265 миллионов рублей. Комитет принял решение вынести проект закона о республиканском бюджете на 2024 год для рассмотрения на ближайшем заседании сессии парламента и принятия в первом чтении. В заседании приняли участие вице-премьер, министр экономики Кристина Узган, вице-премьер-министр финансов Владимир Делба, министр по налогам и сборам Михаил Габелия, председатель Государственного таможенного комитета Отар Хеце, заместитель председателя контрольной палаты Зураб Отерба.
Дорожная статистика МВД. В ноябре на дорогах Абхазии выявили 214 случаев управления автомобилем в нетрезвом состоянии. Это на 17 меньше, чем в октябре. Больше всего нарушителей было в Сухуми – 75 человек. На втором месте Гагра, там остановили 45 лихачей. На третьем – Гудаутский район, который отстал от Гагры всего на 3 штрафа. Самому молодому правонарушителю было 17 лет, а самому старшему – 69. В результате пожара в селе Губ погиб человек. Частный двухэтажный дом загорелся в селе Губ Ачимчирского района 3 декабря. Сигнал о возгорании поступил в МЧС в 14 часов 37 минут. К моменту приезда пожарных второй этаж дома и пристройка к нему были полностью охвачены огнем. Пожар тушили 2 расчета огнеборцев Ачимчирского и Ткварчалского районов, сообщает пресс-служба МЧС. В результате пожара погиб 1 человек 22 лет. Причины происшествия устанавливаются. Президиум Верховного суда Абхазии рассмотрел жалобу администрации Ткварчалской районной больницы по делу об увольнении медсестры ЦРБ Илоны Богатели. О том, почему руководство ЦРБ пыталось обжаловать решение Кассационной коллегии Верховного суда и какие аргументы привела сторона юстиции Илоны Богатели, в репортаже Элеонора Гилаян. 1 декабря Президиум Верховного суда в новом составе под председательством Саиды Будба рассмотрел жалобу администрации Ткварчалской районной больницы по делу об увольнении медсестры Илоны Богатели. На процесс, как и 10 ноября, не явились зампредседателя генерального прокурора Дамир Квицения и ответчик, главврач Ткварчалской ЦРБ Лали Гаргуля. Несмотря на то, что адвокаты, представляющие интересы ответчика, были против продолжения слушания без представителя Генпрокуратуры, заседание было продолжено. В своей надзорной жалобе к Президиуму Верховного суда сторона ответчика указала, что решение суда первой инстанции не могло быть отменено по одним лишь формальным основаниям. И в связи с этим, по их мнению, несостоятелен вывод Кассационной коллегии, который удовлетворил иск уволенной медсестры Илоны Богатели. Утверждение коллегии о том, что уволена Богатели в нарушении трудового законодательства и трудовой договор с ней не был прекращен, также не обосновано, так как приказ за номером 81 Ткварчальской ЦРБ об увольнении 9 декабря 2022 года, он и есть акт о прекращении договора с Богатели в соответствии со статьей 64 Трудового кодекса Республики Абхазия. Прекращение трудового договора оформляется актом работодателя за исключением прекращения трудового договора в случае смерти работодателя и так далее. В акте работодателя должно быть указано основание прекращения трудового договора в соответствии с кодексом, в соответствии с трудовым кодексом. Датой прекращения трудового договора является последний день работы, за исключением случаев, предусмотренных в Трудовом кодексе. Копия акта работодателя о прекращении также вручается работнику под роспись, направляется ему письмом с уведомлением в 3-дневный срок. В случае, когда акт работодателя о прекращении трудового невозможно довести до сведения работника, соответственно, составляется соответствующий акт и производится, и в соответствии с которым с ним знакомиться и под роспись. Что касается довода коллегии о незаконном увольнении Богатели, с приказом за номером 10 от 1 марта 2023 об освобождении от должности дежурного фельдшера скорой помощи в связи с отсутствием на рабочем месте более 2 месяцев, также считаем необоснованным, так как уволена Богатели по части 1 статьи 56 Трудового кодекса Республики Абхазия, согласно которой основанием расторжения трудового договора по инициативе работодателя является отсутствие работника на работе без уважительной причины в течение 3 и более часов подряд за один рабочий день. А истица Богатели отсутствовала на рабочем месте более 2 месяцев. Кроме того, председатель Кассационной коллегии судья Пиля, она не могла участвовать в рассмотрении данного дела. Ее необходимо было отвести в соответствии с частью 1 пункта 2 статьи 16 Гражданского процессуального кодекса, так как судья не может участвовать в рассмотрении гражданского дела и подлежит отводу, если является членом семьи, родственником или родственником супругов кого-либо из лиц, участвующих в гражданском деле, либо их представителей.
Адвокат истицы Тея Чагунава не согласилась с доводами представителей администрации Ткорчалской больницы. По ее словам, несостоятельно утверждение о том, что районный суд принял по существу правильное решение и по формальным соображениям отменять его нельзя, поскольку кассационная инстанция усмотрела серьезные нарушения норм материального права, которые никак нельзя назвать формальными. Кроме нарушения материального права, Ткорчальский районный суд в нарушении норм ГПК Республики Абхазия не дал доводам и доказательствам по делу должной оценки и сделал выводы о том, что при издании приказов были допущены незначительные нарушения норм трудового законодательства, которые не являются основанием для отмены приказа. Важное значение суд отдал тому, что приказы зарегистрированы в книге приказов, так сказать, железное обоснование выводов. Требования части 4 статьи 196 ГПК Республики Абхазия судом не были соблюдены. То есть в мотивировочной части решения суд не указывает, на основании каких обстоятельств и доказательств основаны его выводы. Также не указаны доводы, по которым суд отвергает те или иные доказательства. Не указаны законы, которыми суд руководствовался. Богателя обратилась в суд с иском, мотивируя свои требования тем, что руководство ЦРБ уволило ее с работы без оснований, оставив без материального содержания ее 2 малолетних детей. Приказ номер 81 от 9.12.22 года об увольнении Богателя был издан руководителем ЦРБ на основании незаконных актов о дисциплинарном нарушении с ссылкой на пункт 14 статьи 56 Трудового кодекса. Мало того, что мы судимся о незаконности одного приказа на протяжении нескольких месяцев первой инстанции, руководство Ткорчальской ЦРБ идет на такой поступок, ну просто я не нахожу слов, как это объяснить, как можно объяснить действия руководителя, которому в исковом заявлении указывается о таких-то нарушениях, и он заново в ходе процесса допускает такие же нарушения, грубые нарушения Трудового кодекса и увольняет работника также грубо со 2 должности. Руководство ЦРБ нарушила все мыслимые и немыслимые нормы закона. Незаконные действия Гаргуля являются для Богателя унизительными, оскорбительными и причиняющими ей моральный вред. Она обращалась за помощью к врачам и проходила соответствующее лечение, что подтвердила в суде соответствующими документами. И в связи с этим на основании статьи 151 Гражданского кодекса Республики Абхазия требовала взыскать с ответчика компенсации морального вреда. Ткорчальский районный суд при рассмотрении дела по существу установил все вышеперечисленные нами факты, которые были подтверждены как письменными, так и свидетельскими показаниями. Однако в нарушении норм ГПК не дал им должной оценки, не сделал вывода о том, что при издании приказов были допущены незначительные нарушения норм трудового законодательства, которые не являются основанием для отмены приказа. Когда открылось отделение скорой помощи, меня назначили на должность старшего фельдшера, так как я по образованию и по опыту работы подходила на эту должность. У нас по скорой не было ничего. Главврач Гаргулья Лали Тамазовна отказывала во всем, так как считала, что мы отнимаем работу у приемного покоя и не хотела его открытия. У нас в работе скорой часто не хватал расходный материал, канцелярские принадлежности, хозяйственная часть. Много чего приобретали сами. Бланки по скорой, их немало. Я их печатала из своих денег. Так как руководила скорой помощью, заступалась за персонал неоднократно, который необоснованно притеснялся главврачом. Мы, работники больницы, не получали заработную плату в течение 3 месяцев и надбавку к зарплате. И мы, работники больницы, нас было около 47 человек, обратились к местным депутатам за помощью в решении нашей проблемы. Если на месте нам не помогут помочь, мы хотели поехать дальше, добиваться справедливости. Но меня показательно сняли незаконно, сняли по надуманным нарушениям, что я не совершала. В результате остальные работники ЦРБ под страхом увольнения отказались от идеи добиться справедливости выше. В результате 12 декабря я была уволена. Я подала заявление в суд, чтобы решить проблему незаконного увольнения с работы, которую я посвятила большую часть своей жизни. Надеюсь на наш абхазский суд,
так как мы живем в свободном правовом государстве. Я на это надеюсь. За время вынужденного прогула я очень сильно переживала и серьезно заболела. Я обращалась к невропатологу, кардиологу. Очень долгое время была на различных препаратах. И по сей день еще не могу окончательно восстановиться из-за переживаемого стресса, который я испытываю с момента увольнения уже год. Я мать двоих несовершеннолетних детей, супруг участник афганской войны. Во время нашей войны народа Абхазии он был в плену около 6-7 месяцев у грузин. Главврач Гаргули Лали Тамазовна не считает, с законами она считает, что ей все дозволено. Я пишу объяснительное, чтобы улучшить работу скорой помощи, но главврач игнорирует мои требования. Прошу и надеюсь на ваше законное решение. Также представитель юстиции отметила, что судья Верховного суда Оксана Пилия не состоит в родстве с супругом Илоны Богателя, они лишь однофамильцы. К тому же при рассмотрении дела кассационной коллегии у ответчика не было возражений к составу суда. Замгенпрокурора Дамир Квициня, который отсутствовал на процессе ввиду загруженности, прислал заключение по рассматриваемому делу. В нем он назвал алогичным содержание просительной жалобы представителей Ткорчалской районной больницы. Квициня попросил суд оставить надзорную жалобу без удовлетворения. Президиум Верховного суда Абхазии удалился в совещательную комнату. Президиум Верховного суда Республики Абхазия, руководствуясь пунктом 1, частью 1 статьи 369 Гражданского процессуального кодекса Республики Абхазия, постановил определение кассационной коллегии по гражданским делам Верховного суда Республики Абхазия 12 июля 2023 года по исковому заявлению Богателя к государственному учреждению администрации Ткорчальского района Центральной районной больницы о признании приказа об увольнении незаконным его отмене, о признании приказа дисциплинарного взыскания незаконным, о восстановлении на работе, о взыскании заработной платы за время вынужденного прогула, о взыскании компенсации морального вреда, о возмещении расходов на оплату услуг представителя оставить без изменения, надзорную жалобу без удовлетворения. Полный текст постановления президиум будет изготовлен в установленный законодательством срок. На этом заседание президиума объявляю закрытым. Напомним, медсестра Илона Богателя была уволена руководством Ткорчалской ЦРБ в декабре 2022 года. Медик проиграла в районном суде, но позже обжаловала это решение в кассации. Элеонора Гилаян, Торник Амичба, Абаза ТВ. Памяти преждевременно ушедшего из жизни исполнительного директора культурного фонда «Платформа» Дмитрия Статейнова посвящался молодежный исторический квест «Кавказский фронт» в Министерстве обороны Республики Абхазия. Он прошел с участием старшеклассников сухумских общеобразовательных школ. Приурочили ко дню памяти Димы Статейнова. Я не могла себе позволить бросить начатое, потому что я знала, как он этим горел, как он этим был вдохновлен. Квесту нашему 2 года. Мы решили просто повторить в этом году с Димой немножечко расширенно. И в этом году у нас участвует уже 7 школ. 5 школ у нас участвуют из черты города, то есть городские школы средние. И участвуют 2 школы Успенского района. Это школа имени Чакран и Абхазский государственный лицей-интернат. Вот сегодняшний историко-военно-патриотический проект «Кавказский фронт», который посвящен 80-летию битвы за Кавказ, вот это было просто папиным детищем, мне кажется, настоящим. Он вкладывал всего себя в это, все свои силы. Он очень долго к этому готовился, очень трепетно, потому что он всегда говорил, что вот мы, молодое поколение, то, что вот в нас есть как бы особая сила, которая, получается, не даст сломить память падших воинов, о наших отцов, дедов. Территории Минобороны, в училище, да, чтобы дети посмотрели, как они здесь занимаются, посмотрели на саму обстановку, кто-то первый раз пришел. Вижу, проходят именно соревнования с большим энтузиазмом и действительно борются за первые места, за призовые места. Меня это очень радует на самом деле. Сегодня дети классов 10-11 классов. Это дети старших классов, которые уже имеют какие-то навыки по военным нашим дисциплинам, по медицинским дисциплинам, да, и которые изучают историю, которые готовились на эти мероприятия. Почаще должны быть такие мероприятия, которые, да, сплочают детей,
с точки зрения навыков, которые здесь показывают, очень интересно. Это познавательно. Здесь показывают, как нужно пользоваться оружиями разных видов. Медицинское образование показали, как наложить жгут, измерить давление и так далее. И по истории, я думаю, то, что они готовились, это тоже им пригодится. Тем более здесь наша Отечественная война, Кавказская война. Очень интересно для них всех это будет. Я уверен, уже познавательно, уже много. Сегодня предоставлены много видов оружия. Каждый из них может разобрать, увидеть, рассказывать ему, для чего и как оно применяется. Не только в нашем городе, а привлекать все остальные города и школы. Тогда, я думаю, будет сплоченность между детьми побольше, именно сплоченность. Агрессии будет меньше между людьми, потому что надо общаться, видеться, проводить какие-то мероприятия, споры все решать здесь, перетягивание канатов и так далее. Вот. Поэтому я думаю, что мы идем в правильном направлении. Наш Кавказский фронт един, всех врагов мы победим! Мы команда патриоты, нам подвластны все высоты. Наш девиз 3 слова: муджахиды порвут любого. Светлая память Дмитрию Статейному. И огромное спасибо за то, что он это организовал. Также хочу сказать спасибо тем, кто все-таки не отменил это мероприятие, кто продолжил его дело. Мы даем слово каждый, кто тут участвовал, что мы будем о нем помнить, будем его старания помнить и продолжать в себе. Мне очень сильно понравилось, как дружно мы все работали. Конечно, были казусы, кто-то там ради победы все-таки пришел, но большинство тут детей пришли ради того, чтобы просто познакомиться, поучаствовать. Все задания были необычными и интересными, и я рада, что везде абсолютно поучаствовала и попробовала себя. Две, это Хагба Вероника и Амра Тарба. Они уже на протяжении 2 лет с 8 класса участвуют и в городских, и в республиканских конкурсах. Везде занимают только первые места. Хагба Вероника установила рекорд Абхазии по метанию гранаты. Это 39 метров и 60 сантиметров. Так мальчики некоторые не кидают. И установила рекорд по разбору и сбору автомата 13 секунд. Разбирала она, естественно, боевой автомат. Также и Тарба Амра, участница всех соревнований, которые проводятся у нас в городе. Если Вероника первая, то Амра всегда вторая. Если Амра первая, то Вероника вторая. спорт хмаррако ваqa харахха алла хархуйтиро баски рхала дырхун эвшим акопе школ хучко ихара и фусуней пшмайт слабрако аканат аймархара автомат аймахре айбутери подтягивание и рубаски солдат шахсвитер хит абджир эвшма черко артурах سرات هرب عمر لتسي انترنت أتصيون يخالي تسي انترنت كمان دايبت بتوب حاجات دار يحبب خيط يوز شك حرحايت يرتشينه قصة سمي برجع بربطريس شاف مرة كون سكويانا قيد أخوش كويس يجي يركب خنير خالد الخوت. В первую очередь, как вот молодежи, как подростку в семье, я всегда вот спрашивала, мне было очень интересно, но он мне это просто рассказывал не на таком рабочем уровне, вот, но тем не менее некоторые знания у меня есть от него, вот, способности тоже передались, поэтому я буду продолжать это дело обязательно. Международная выставка «Культурный мост. Россия-Абхазия» продлится до конца декабря. Экспозиция организована российской компанией «Просвет» совместно с Абхазским оздоровительно-культурным центром «Акация» при поддержке Министерства просвещения России. Картины маслом и акварелью, вышивка крестиком и бисером, хохоломак, жель, резьба по дереву, папье-маше в традиционном русском стиле и многое другое можно увидеть в выставочном зале по адресу улица Абазинская, 38. Подробнее Надежда Боровикова. Международная выставка «Культурный мост. Россия-Абхазия» – это любительские произведения из разных уголков России. Цель экспозиции – познакомить жителей Абхазии с русской культурой через искусство и рукоделие. Мероприятие проводится русской компанией «Просвет» с Абхазским оздоровительно-культурным центром «Акация» при поддержке Министерства просвещения России. Цель выставки – внести русскую культуру
в массы, да, ознакомить с российской культурой, с российской литературой, ознакомить с российским творчеством. Это хохлома, это гжель. Экспонаты в основном из России. Это абсолютно разные люди, не профессионалы. Это вплоть от детей от 3-летнего возраста. Работы, если есть желание, можно посмотреть. Это акварельки 3 годика и старше. Если мы берем картины, это масло, это акрил, это акварель. Если берем папье-маше из камня ракушки, то есть это отдельные работы, резьба по дереву, хохлома, гжель, куклы, изготовление кукол. Выставка работает уже 3 месяца, и в рамках культурного обмена рукодельницы из России, в том числе Наталья Гаупт, проводят мастер-классы для абхазских детей. Вначале мы проводили мастер-классы здесь, на выставке, затем стали проводить, сейчас мы проводим выездные мастер-классы, это село Кутол, село Джигерда проводились мастер-классы, 2-7 классы мы знакомили кутольских детей, делали газету. Праздник осени проходил, у нас есть газета, то, что мы сотворили с детьми, то есть русские газеты в Абхазии, начиная 20-30-е годы, мы знакомим детей с этой литературой, как изготовить газету. Плюс ко всему мы проводили мастер-класс «Русские писатели в Абхазии». Это Чехов, это Паустовский. То есть преподнесли детям, кто из русских писателей, начиная с середины XIX века до наших дней, посетил Абхазию, какие произведения были написаны, что Горьким, почему его первое произведение «Рождение человека», допустим, было написано именно здесь, в Абхазии. Детям это было очень интересно, поскольку они что-то знают, но с чем-то они просто не знакомы. Мастер-классы по разным видам рукоделия и лекции по литературе пришлись по душе детям и их родителям. Многие приходят повторно, просто провести время, порисовать или почитать стихи собственного сочинения. К нам подходят дети. Те, что пишут стихи, те, что, допустим, пишут на русском языке какие-то произведения, они очень хотят, чтобы с ними общались, чтобы все это преподносили, чтобы мы разговаривали об этом. Родители подходят в том плане, что многие дети поступают в российские вузы, соответственно, подготовка к ЕГЭ. То есть вот русский язык, литературу очень многие просят внести здесь как отдельным классом. Ну, то есть вот такая тематика. И, конечно, все наши работы. У нас также работали Маша Морозова, Ульяна Попова. Работа с детьми – это фенечки, это... Что мы еще делали? Пластилин, лепка, фенечки, браслетики. Это были дети, были просто в восторге, так же, как их родители. Пока дети занимаются одним, Маша Морозова учила родителей российская культура, вышивка гладью. То есть это тоже очень понравилось. Как результат многочисленных мастер-классов выставка пополнилась работами абхазских детей. Здесь и матрешки в национальных костюмах, и картины, и целые композиции из пластилина. У нас есть работа девочки из Джигердинской школы, Камила, очень хорошая работа, у нее просто великолепная. Если обратите внимание, портрет добровольца, погибшего за Абхазию во время грузино-абхазской войны. Она нарисовала. А здесь можно увидеть тоже работы девочки Мила из Кутольской школы. Просто чудесные работы, мы их тоже взяли на выставку. Работы из пластилина, кутольские дети тоже. Ну, то есть вот такие работы мы тоже берем многие. У нас даже есть работа малышки одной, если хотите, покажу. Пришла у нас с мамой на выставку, пока мы с мамой беседовали, общались, дали ей краски. После нашего общения ребенок нарисовал удивительно красивую, яркую картинку. Девочке 6 лет, зовут Самира. И картинку мы ее тоже поставили на выставке. То есть вот такие работы у нас тоже есть. Работа выставки продлится до конца декабря. Расписание мастер-классов можно узнать в выставочном зале по адресу Абазинская, 38. А с 11 по 13 декабря в Музее боевой славы пройдет форум, посвященный русской литературе, культуре, традициям и творчеству. Надежда Боровикова, Торник Камичпа, Абаза ТВ. Вечер памяти Дауры Зантария пройдет в доме Ростовых в Москве. Мероприятие, посвященное 70-летию со дня рождения абхазского поэта, состоится 7 декабря в 19:00. Участие в нем принимают директор центра Зантария в Сухумице Загумба, абхазский писатель и переводчик Денис Чичхали, поэт и переводчик Анил Джанвиджай, историк Юрий Анчебадзе, писатели Леонид Банов, Марина Москвина, Владислав Атрошенко, писатель-художник Леонид Тишков, музыкант Сергей Летов, модератор, писатель-антрополог Игорь Сид.
2 декабря в рамках органного абонемента Московской государственной филармонии прошел концерт с участием заслуженных артистов Республики Абхазия Луки Гадели, орган, и Кристины Эшба, сопрано. В программе вечера звучала музыка Баха для органа соло, знаменитое произведение Сезара Франко в исполнении Кристины Эшба в тандеме с виолончелистом Ильей Пашинцевым и Лукой Гадели. О спорте. Константин Ахба стал победителем 27-го международного турнира по боксу «Янтарные перчатки», сообщает Госкомспорт. Константин выступал в весовой категории до 54 килограммов среди старших юношей 2008-2009 годов рождения. Турнир проходил в Калининграде с 1 по 3 декабря. Участие в нем принимали 108 спортсменов из 3 стран – России, Беларуси и Германии. Константин Ахба, воспитанник Гудаутской спортивной школы имени Михаила Чачба, бронзовый призер первенства России по боксу среди юношей 13-14 лет, является воспитанником тренеров Аслана Ахба и Эдуарда Депеляна. Даниэль Багарян и Эдгар Депелян стали победителями, Кемал Возба – серебряным призером 21-го традиционного турнира по боксу памяти Владислава Стрижова. Спортсмены выступали среди боксеров 13-14 лет и представляли Краснодарский край. Тренируют спортсменов Эдуард Депелян, Матевас Мкартычан, Ираклий Цурцуми и Аслан Ахба. В завершении выпуска прогноз погоды. Во вторник, 5 декабря, в Абхазии ожидается облачная с прояснениями погода. Ночью, утром местами дождь, днем без осадков. Атмосферное давление нестабильное. Ветер слабый, умеренный, местами с порывами. Температура воздуха ночью 6-11, днем 10-15. Температура морской воды плюс 14. Волнение морской воды слабо умеренное. Относительная влажность воздуха 60-90%. На этом пока все. За развитием событий следите вместе с нами. До встречи.